Папа нас занял пока вакантное место. Ну, Все вакантные места уже заняты. Место прораба. Да. Купили мы люк сегодня. Это у нас это-то есть, а люк у нас были просто деревяшки. Так вот, купили люк наконец-то. Старшенький со средненьким будут сейчас работать. Для безопасности моих детей, ну и меня самого, я здесь часто хожу. А то хотим уже унитаз подключить, да, пап? Да. Унитаз, раковину, все уже купили. Следите за нами, как мы это все будем делать. Вот сейчас мышки будут наши. А почему шухля? Ну, на белорусском шухля. А на русском? На русском совковая лопата. На, грамм. А что он у нас, я хочу спросить, так находится как-то посередине? Что? Ну вот эта штука. А что не где-то не здесь? Что прям вот посреди двора? Да? Нормально находится. Да? Веник принеси. На втором этаже веник. Вот он. А еще такой Тигран. Тот помягче, который. Надо просто песок собрать здесь хорошо. В общем, работаем. Блин, опять одной стороны те, которые без кармана. Где? Вот. Ну что, как ты туда залезешь? Все, бери. Сын, не надо Набирай. так делать. Баграт, переоденься, пожалуйста. Привет. Привет. Давай, зайчик, переодевайся. Все, весь пластилин открыли. Да. Ты хочешь прям, да, сын? Вить, неси крышку быстрее, закрывай. Кто там? Ваня. Ой, Тоже чё там хочешь пусто? туда? Чё там пусто? Ну, а как, я не знаю, как. Ну, пусть я Ванька спрыгнет, я потом подниму. Чё там так пусто? Там же была вода. Вы точно спуститесь? Вань, кофту вон еще. Ну, вы точно меняем? Вань, Или закроете меня? ну, Вань, не Тигран, ну как мы можем тебя закрыть? Иди красиво, что ты как это лопата. Баграт, иди и оденься. Я не хочу. Давай. Ты послушный мальчик или нет? Я да, послушаю. Карина Викторовна, вот эту кошачью тарелочку отнеси, вот по краешку поставь. Вот эту мусорку надо все вот сюда в мешок убрать, чтобы не вот так она не валялась. А, это надо вывести куда-то. А сюда. Выпускаем динозавров. Динозавры все бегут. О, нормально гусята поедят. Все, выпусти. Все, теперь гусяткам дайте. Тигран, воды наливайте гусяткам. Наши куры прямиком туда, где кухня. Прямиком бегут. Ищет. А мама, они же огурцы. Ну пусть клюют. Им тоже надо солененького. Совсем разваливается наш забор. Багратик, отойди. Ломать не строить, да, детвора? Папа, дай им радости. Насладиться. Особенно Ивану. Иван у нас с детства любит все мочить. Вау! Вот это я перерублю. Даст. Вау! Мама, как свиней будем выпускать?
Вообще он у нас так разваливается. Кариночка, ты бы ушла оттуда, вот. Витя, это должно сопровождаться таким, знаешь, этим... Музыкой, да, такой? А вот это тоже, нет? Ну, мне кажется, все. Вертушка. Давай, давай. Доченька, вот что-то у Каришки. Что случилось? Что случилось, папа? Видели? Что случилось? Подними ее, Вань, Вань. Иди сюда, дочь, иди ко мне. Ой, ой. Иди, моя Машенька, иди. Отскочила в лоб. Тихо, тихо, тихо. Иди ко мне, иди, все. Все, моя девочка, все. Все, все, моя хорошая, все. Пойдем отойдем, пацаны, потому что тут бьют. Пойдем. Пойдем. Все. Ладно, идем дверь. Ну, отскочила. Бери сюда. Ты сюда, бери. Мама, зачем? Вообще, да, Витя, развалистый забор. Его же Вообще собирался культурно снять. Потом назад гнилушечку выкидывать, а другими досочками. Ну, Ванюшка просто хотел поработать. Он хочет сетку теперь сюда поставить. Витя, ну ты тоже. Ты же смотри вперед. Твой сын же приехал работать. Все, мамочка. Вот тогда, если до утра завтра останется вот это все. Не, это сейчас уберем. Не-не-не, дети, сейчас будем все это убирать. Вы что? Сейчас прям сразу и перенесем. Всегда-то будет. Дай ко мне сигарет. Сейчас. Мама, ты куда петух идет? Сразу так светло, Витя, стало здесь. Да, я же работаю. И ты работаешь, и забор убрали. Все мешки валяются. А это я сейчас унесу. Это я когда-то втыкала сюда, что-то я несла сюда. Они ко мне валят. Чуть-чуть? Да. Сможешь? Хватит? А, теперь махну. Почему? Ну иди, хорошо. Тигран, аккуратно тут ходи, пожалуйста, чтобы не упасть в люк. Не поранился, Иван? Давно. Я не помню. Ну ты ее последний раз брал. А как она выглядит, я пойду посмотрю. Треугольная такая. Мастерок. Ага, сейчас пойду посмотрю. Ну вот, почти готово. Почти сделали. Сейчас, Витюш. И вот надо брать вот так вот. Вот. Зачем тебе перчатки? Для чего ты? Дочка решила, папа, дай мне. Выбивай, иди. Вот Тигр, аккуратненько иди здесь. выбивай, хватит Ну психовать. вот это. Гладненько давай. Хорошо? Ты почти все сделал. Вон еще. Можно еще по кругу. Вот. Вот отсюда, Карина, и вон.
Фаришка, давай папе, этот цемент засохнет. Ты умница, нет? Я почти сделала. Да. Все, папа наш устал. Отдыхает немножко. Ну, смотри, смотри, где вот. Тигран, ведь. Смотри. Тигрик, смотри. Сейчас подровняем где-то. Все, не надо равнять, не надо. Кстати, кто-то смотрит видео, подпишитесь на канал и поставьте лайк. Ленин. Ленин на Тургае. Да. Подпишитесь на канал, пожалуйста. Включить. Тебя снять? Подожди, мы пока не снимаем. Да, Привет. Ну что, был забор? Нет забора. Все. мама, смотри, как я иду, мам. Сейчас, зайка. Готовим пол. Дети убирают все. Заливать будем пол на днях. Я ползаю. Ну, ты молодец, зайка. Будем на днях заливать, так убираем. Я Всё. Карину буду устраивать. Как на серединке. Я еще не устала. Я думала, что это будет такой огромный цветок. Короче, не помню, сколько денег, но факт, что он соглашается. Ну, мы нормально, ну хорошо, значит, завтра я тебе привезу бабки. Все, давай. Ну, не было на тот момент бабок. Ну, короче, на следующий день. Мне еще вечером звонят пацаны. Такой же Жигули, только не рабочий двигатель. Вот, за 100 баксов. Я ему звоню, говорю, слышишь, говорю, давай я тебе пригоню такой же Жигули. Так, сейчас в магазин поедем. Давай, кто это? Тиграна! Уже он с кем-то посоветовался. Тиграна! Родители это обычно делают. Я говорю, знаешь что, брат? Банка. Ну это уж ты туди край закинул. Ну что, все? Конек, горбунок мы поставили на баню. Не знаю, наверное, плохо видно. Там вот вверху. Так что все. Всем пока-пока. Что у нас?
просмотр семейного костра. Там даже стульчики стоят. Полторачку развозить хватит. Все контролируют процесс. Веточки сжигаем. Что-то топили в бане, а что-то решили сжечь здесь. Там стульчики, да? А так вот заканчивается наш день. Всем спокойной ночи. Всем пока-пока.